Приветствуем на нашем канале, где говорят только реальные владельцы. Сегодня жаркий и абсолютно честный разбор популярного кроссовера, который позиционируется как премиальный. Но что скрывается за глянцевым фасадом? Вы узнаете о вопиющей опции в базе, которая заставит вас пожалеть о каждой потраченной копейке и доводить машину своими руками. Беру его иногда в каршеринговом сервисе. Когда нужно много места, я беру Atlas Pro. Эта машина сейчас стоит 3 миллиона рублей. Она обычная, большая, в ней много места, но есть один прикол. Зеркала воют на трассе. Это серьезно, как будто машина умирает. Я еду 130 км в час, и левое зеркало начинает выть, как сирена. Думал, что-то сломалось, полез в интернет, и оказалось, что у всех так. Владельцы пишут об этом гуле от зеркал, а особенно от левого. Это считают нормой. Офигеть, какая норма. Китайцы знают про проблему, но им все равно. Они не исправляют, а владельцы изобретают костыли. Кто-то заклеивает резинкой, кто-то мажет смазкой, как в гараже советских времен. Один пользователь написал: «Щели в дверях проклеил». Якобы помогло. Ладно, я не богатый человек, но за 3 миллиона покупаешь машину, а потом сам ее дорабатываешь. Это какой-то кошмар. На городских скоростях в ней тишина. На трассе настоящий концерт. Звук похож на космический корабль. Пассажиры пугаются. Они думают, что что-то отваливается. Некоторые привыкают, говорят, что это прикольно, как в кино. Что же так держать? Остальное в машине обычное. Мотор слабый, роботизированная коробка передач подтупливает, пластик дешевый, но зеркала — это шедевр китайского пофигизма. В каршеринге весело ехать на дальние расстояния. Едешь под космическую музыку. Но каждый день с такой машиной я не знаю, как жить. За 3 миллиона рублей машина, которая воет. Китайцы умеют делать машины с характером, даже когда не хотят. Понравилось, как мы докопались до причин воющего премиума? Тогда ваш лайк поможет другим избежать подобной ошибки. Загляните в нашу коллекцию обзоров Geely, где мы испытали модель, чьи косяки заставят вас смеяться сквозь